В 3 часа ночи раздался громкий стук в дверь. Анна, проснувшись в панике, вскочила с постели. Сердце колотилось как сумасшедшее. Она жила одна в маленькой квартире в московском спальном районе. И такой ночной визит мог означать только беду. Подойдя к двери на цыпочках, она прильнула к глазку и увидела свою соседку по лестничной площадке. Марину. С 2 маленькими детьми на руках и несколькими сумками у ног. «Анна, открой. Пожалуйста. Это срочно», — прошептала Марина, оглядываясь по сторонам. Как будто боялась, что за ней следят. Анна колебалась всего секунду. Она знала Марину поверхностно, они иногда здоровались в лифте. Обменивались парой слов о погоде или о ремонте в подъезде. Марина была матерью-одиночкой. Работала в каком-то офисе. И ее дети, мальчик лет 5 и девочка 3, всегда казались ухоженными. Но сейчас на лице Марины был страх. Глаза красные от слез. Анна открыла дверь. И Марина ввалилась внутрь, толкая сумки ногой. «Спасибо. Анна, ты меня спасаешь. Мне нужно срочно уехать. А детей оставить ни с кем. Присмотри за ними пару часов. Ладно. Я вернусь к утру». Анна замерла, не понимая. «Что? Марина? Подожди. Что случилось? Почему в 3 ночи? И куда ты уезжаешь?» Дети, сонные и растерянные, цеплялись за мать. Один из них начал хныкать. Марина быстро поцеловала их. Сунула Анне сумку с вещами и прошептала: «Муж вернулся. Он не в себе. Я боюсь за них. Пожалуйста, не спрашивай сейчас. Я объясню потом. Просто присмотри». И с этими словами она выскользнула за дверь, оставив Анну одну с 2 чужими детьми в своей тихой квартире. Анна стояла в коридоре, держа сумку, как будто это была бомба. Дети смотрели на нее большими глазами. И мальчик спросил: «Тетя, а мама скоро вернется?» Она заставила себя улыбнуться, хотя внутри все кипело от недоумения и раздражения. «Конечно. Милый, давайте-ка я вас уложу спать». Она отвела их в гостиную, постелила на диване, дала воды и попыталась укачать. Но сон не шел ни ей, ни им. Мысли кружились: кто этот муж? Почему Марина боится? И почему именно она? Анна должна это разгребать. Она работала менеджером в IT-компании, где завтра важная презентация. И такая ночь могла все испортить. К утру дети уснули. Но Анна не сомкнула глаз. Она варила кофе, когда раздался звонок в дверь. На пороге стояла Марина. Но не одна, с ней был полицейский. «Анна, прости. Что втянуло тебя?» «Мой бывший муж. Он угрожал. Я вызвала полицию. Но теперь мне нужно забрать детей и уехать к родителям в Подмосковье. Спасибо тебе огромное». Анна отдала детей.
Но внутри что-то сломалось. Почему люди так легко перекладывают свои проблемы на других? Она почувствовала первую трещину в своей спокойной жизни, трещину, которая скоро превратится в пропасть. День прошел в тумане. На работе Анна еле сосредоточилась на презентации. Коллеги заметили ее усталость. «Что-то случилось?» — спросила подруга Катя. Анна рассказала вкратце. И Катя покачала головой. «Ты слишком добрая. Я бы не открыла дверь ночью». Но Анна думала иначе. А если бы не открыла? Что бы случилось с детьми? Вечером, возвращаясь домой, она увидела у подъезда машину полиции. Сердце сжалось. Поднявшись, она постучала в дверь Марины. Но никто не открыл. Соседка снизу шепнула, ее муж приходил днем. Скандалил. Хорошо. Что она уехала-то? Ночью Анна не могла уснуть. Она вспоминала свое детство в маленьком городке под Москвой, где мать одна растила ее и брата после того, как отец ушел к другой. «Никогда не полагайся на мужчин», — говорила мать. Анна следовала этому: карьера, независимость, никаких серьезных отношений. Но теперь эта история Марины всколыхнула что-то внутри. Что? Если и ее жизнь вот так рухнет? На следующий день Марина позвонила. «Анна, прости еще раз. Мой муж алкоголик. Он вернулся после года отсутствия и требует детей. Я в разводе. Но он угрожает судом. Можно я оставлю у тебя кое-какие вещи? Ненадолго-то». Анна согласилась, хотя внутри протестовала. Она принесла коробки в свою квартиру. И так началось. Марина звонила все чаще. Просила то денег в долг, то совета. Анна, сама того не заметив, втянулась. Она помогала с документами для суда. Сидела с детьми по вечерам, когда Марина бегала по инстанциям. «Ты как сестра», — говорила Марина. Но Анна чувствовала усталость. Ее собственная жизнь отходила на второй план, свидания отменялись. Проекты на работе страдали. Коллеги шептались, Анна размякла. Потеряла хватку. Однажды вечером, после тяжелого дня, Анна вернулась и нашла Марину в своей квартире, та взяла запасной ключ, который Анна дала на всякий случай. «Прости. Но он снова приходил. Я спряталась у тебя-то. Дети играли на полу. А Марина плакала». Анна взорвалась. «Марина, это уже слишком. Я не твоя нянька». Но увидев страх в глазах детей, смягчилась. «Ладно. Оставайтесь на ночь». Так прошла неделя. Анна начала замечать, что Марина не спешит решать проблемы, она не искала работу, не подавала в суд как следует. Подозрения закрались. В один день Анна нашла в коробках Марины документы. Turns out, муж не алкоголик, а успешный бизнесмен. И развод был из-за ее измены. Анна конфронтит ее. «Ты лгала мне». Марина заплакала. «Я боялась, что ты не поможешь. Он хочет отобрать детей. Потому что у меня ничего нет.
Анна почувствовала предательство. Но дети. Она не могла их бросить. Так конфликт углубился. И Анна осознала, что ее доброта становится слабостью. Анна сидела за кухонным столом, уставившись в чашку чая, который давно остыл. Последние недели превратили ее жизнь в хаос. Марина с детьми практически поселилась у нее, сначала на ночь, потом на выходные. А теперь и вовсе. Это временно, уверяла Марина каждый раз. Но Анна видела, что это не так. Ее квартира, раньше тихая и упорядоченная, теперь была завалена игрушками, детскими вещами и беспорядком. На работе шеф намекнул: «Анна, твоя продуктивность падает». Что происходит? Она знала, что происходит. Она позволила чужим проблемам захватить свою жизнь. Но каждый раз, глядя на маленького Сашу и Машу, она вспоминала свое детство. Брат уехал в другой город. Мать умерла 5 лет назад от рака. И Анна осталась одна. «Я не могу их выгнать», — думала она. Но подозрения росли. Она тайком проверила документы Марины и узнала правду. Муж Виктор не алкоголик, а владелец небольшой фирмы. Развод инициировала Марина после романа с коллегой. Виктор хотел опеку над детьми, потому что Марина не работала и жила на его алименты. Анна конфронтит Марину вечером, когда дети уснули. «Ты солгала мне о муже». «Почему?» Марина опустила глаза, потому что правда звучит плохо. «Я изменила ему». «Да». Но он тиран. Контролировал каждую копейку. Не давал жить. Я хотела свободы. Анна почувствовала гнев. А теперь ты используешь меня для этой свободы? Я трачу время, деньги, силы. Марина заплакала. Прости. Анна. Ты единственная, кто помог. Мои родители не принимают меня после скандала. Пожалуйста. Дай мне время, точь. Анна согласилась. Но внутри кипела. Она начала думать о своей жизни. Ей было 32. Карьера на подъеме. Но личная жизнь — 0. Последний парень ушел год назад, сказав: «Ты слишком независимая». Теперь она понимала, независимость — это маска. Она боялась близости, потому помогала другим, чтобы не думать о себе. На следующий день Виктор появился у двери. Высокий, строгий мужчина в костюме. Я знаю, что Марина здесь. Я хочу увидеть детей. Анна не пустила его. Она боится вас. Виктор вздохнул. Она манипулирует вами. Я не тиран. Я просто хочу, чтобы дети были в безопасности. Она тратит деньги на себя, а не на них-то. Он оставил визитку. Позвоните, если передумаете. Анна закрыла дверь. Но сомнения закрались глубже. Вечером она поговорила с Мариной. Он приходил. «Расскажи правду». Марина призналась: «Да.
Я изменила. Но он бил меня. Нет. Не бил. Но кричал. Он хотел, чтобы я была домохозяйкой. Анна устала от полуправды. Конфликт эскалировал. Когда Марина попросила денег на адвоката. $1000. Анна. Я верну-то. Анна отказала, у меня нет таких сумм. Марина обиделась, ты эгоистка. После всего, что я пережила. Дети услышали ссору и заплакали. Анна почувствовала вину, но стояла на своем. На работе ее понизили в проекте, ты рассеяна. Дома хаос. Она начала искать выход. Однажды ночью Саша заболел, температура. Анна повезла его в больницу. Марина осталась с Машей. Врач сказал, ребенок недоедает. Слабый иммунитет. Анна шакт. Как? Они всегда едят. Но дома она увидела, что Марина тратит деньги на косметику, а не на еду для детей. «Ты врешь всем!» — крикнула Анна. Марина собрала вещи, мы уходим. Но на улице шел дождь. И дети плакали. Анна остановила. Оставайтесь. Но завтра идем в суд вместе. Так Анна втянулась в судебный процесс. Она стала свидетелем, рассказала о том, как Марина заботится о детях или нет. Виктор предлагал помощь, и я заплачу за адвоката. Если вы поможете мне. Анна отказалась. Но сомневалась. Маутху Ноусирос, помогать Марине значит поддерживать ложь. Но бросить, предать детей. Ее собственная жизнь рушилась, друзья отдалялись. Работа висела на волоске. В один вечер Катя пришла в гости и сказала, «Анна, ты жертвуешь собой. Это не твоя война». Анна заплакала впервые за месяцы. Но кто? Если не я. Катя обняла, ты не Бог. Пусть они решают сами. Но Анна не могла. Битва за детей стала ее битвой. И цена росла. Судебное заседание приближалось. И напряжение в квартире Анны достигло пика. Марина нервничала. Ходила из угла в угол. Курила на балконе. Несмотря на детей. Анна, ты будешь свидетельствовать за меня. Скажешь, что я хорошая мать? Анна кивнула. Но внутри боролась. Она видела, как Марина игнорирует детей, Саша просил поиграть. А она отмахивалась телефоном. Мама занята. Анна брала на себя все, кормить, укладывать. Даже уроки с Сашей. Виктор звонил несколько раз. «Мисс Анна, давайте встретимся». Я не враг-то. Она согласилась на кофе в кафе недалеко от дома. Виктор оказался не монстром, спокойный, усталый. Марина разрушила нашу семью. Я работал днями напролет, чтобы обеспечить их. А она с другим. Он показал фото, счастливые времена. Я хочу опеку. Потому что она нестабильна. Анна спросила, а дети? Они любят мать. Виктор вздохнул, да.
Но любовь не заменит стабильности. Вернувшись, Анна конфронтит Марину снова. Он говорит правду. Марина взорвалась. Конечно. Он все перевернет. Он хочет меня сломать. Дети спрятались в комнате, слыша крики. Анна почувствовала, что теряет контроль. На работе ее вызвал шеф. Анна, или ты берешь себя в руки, или увольнение. Она взяла отпуск, чтобы разобраться. В отпуске она поехала к брату в Питер. Сестра, ты с ума сошла. Чужие проблемы и не твои. Брат, успешный инженер. Жил с семьей. Помнишь маму? Она жертвовала всем. И что? Умерла в одиночестве. Анна задумалась. Вернувшись, нашла квартиру пустой, Марина ушла. Оставив записку, пошла к подруге. «Дети с тобой». Анна паникит. Позвонила, Марина не отвечала. Оказалось, Марина пошла к Виктору мириться. «Я попробую вернуться», — сказала она по телефону. Анна шагт, а дети? Ты их бросила. Марина, они у тебя в безопасности. Анна почувствовала предательство глубже. Она заботилась о Саше и Маше неделю одна, пока Марина разбиралась. Дети спрашивали, где мама. Анна лгала, скоро вернется. Когда Марина вернулась, она была другой, причесанная, в новом платье. Виктор обещает все исправить. Мы помиримся. Анна, а твои истории о тиране? Марина пожала плечами, преувеличила. Ради детей-то. Анна взорвалась. Ты использовала меня. Я потеряла работу. Друзей. Марина, ты сама хотела помочь. Не вини меня. Конфликт достиг пика на суде. Анна свидетельствовала нейтрально. Марина любит детей. Но нестабильно. Судья присудил совместную опеку. Но Виктор получил основную. Марина обвинила Анну. Ты предательница. Анна ушла из зала с тяжелым сердцем. Дети плакали, прощаясь с матерью. Дома Анна осознала потерю, ее жизнь в руинах. Она уволилась, чтобы найти новую работу. Но репутация пострадала. Друзья говорили, ты слишком наивная. Но внутри она чувствовала рост, она научилась границам. Однако вопрос мучил, была ли ее помощь добротой или слабостью. После суда жизнь Анны пошла под откос. Она потеряла работу, шеф не простил прогулов. «Ты ненадежна», — сказал он. Анна искала новую. Но в резюме зияла дыра. Денег хватало впритык. И она начала экономить. Марина исчезла, переехала к Виктору. Но звонила иногда, обвиняя, из-за тебя я потеряла детей. Анна блокировала номер. Но вина грызла. Она встретилась с Виктором случайно в парке. Он гулял с детьми. Саша подбежал, тетя Анна. Она обняла его. Слезы навернулись. Виктор, спасибо вам. Без вашего свидетельства я бы не выиграл. Анна, а Марина? Она приходит по выходным. Мы пытаемся. Анна ушла.
чувствуя облегчение и горячь. Новая работа нашлась в маленькой фирме. Зарплата ниже, но спокойнее. Там она встретила Алексея, коллегу. Он был добрым, но Анна держалась на расстоянии. «Почему ты такая закрытая?» — спросил он однажды. Она рассказала историю. «Алексей, ты героиня. Но нельзя спасать всех». Они начали встречаться. Медленно. Но прошлое настигло. Марина появилась у двери через месяц. «Анна. Прости. Виктор выгнал меня. Можно пожить у тебя?» «Анна, нет. Ты использовала меня». «Марина, а дети? Они спрашивают о тебе». Анна захлопнула дверь. Но сердце болело. Она начала терапию. Психолог сказала: «Ваша доброта от травмы детства. Вы компенсируете отсутствие семьи». Анна плакала, вспоминая мать. «Я хотела быть сильной, точь». Терапия помогла. Она научилась говорить «нет». Конфликт вспыхнул снова. Когда Виктор позвонил, Марина подала апелляцию. «Нужен ваш повторный свидетель». Анна отказала: «Я вышла из этого». Но Марина пришла с детьми. «Пожалуйста». «Анна. Ради них-то». Дети смотрели умоляюще. Анна сдалась. Но на своих условиях, только свидетельство. И все точь. На втором суде правда вышла наружу. Марина лгала о доходах. Тратила алименты на себя. Суд подтвердил решение. Марина в ярости: «Ты разрушила мою жизнь». «Анна, ты сама». После Анна изменилась, стала амбициознее на работе. Поднялась по карьерной лестнице. С Алексеем все развивалось. Но внутри шрамы. Она задавалась вопросом, стоит ли доброта цены. Год прошел после той ночи. Анна жила с Алексеем. Они снимали квартиру побольше. Карьера пошла в гору, она стала руководителем проекта. Но воспоминания о Марине преследовали. Иногда она видела детей в парке с Виктором, и они махали. И сердце сжималось. Марина появилась снова, постарела. Сломленная. «Анна. Мне нужна помощь. Я в долгах-то». «Анна, нет. Ты должна сама-то». «Марина, ты изменилась. Стала жесткой». «Анна, да. Благодаря тебе, точь». Но совесть мучила. Она позвонила Виктору: «Как дети?» Он: «Хорошо». Марина видит их редко. Анна может помочь ей. Виктор: она должна измениться сама. Анна столкнулась с новым конфликтом. На работе коррупция. Шеф предлагал взятку за контракт. Все так делают-то. Анна отказала, рискуя местом. Коллеги: ты идеалистка. Но она стояла. Уроки от Марины научили: ложь разрушает. С Алексеем они поссорились, он хотел детей. Она боялась. Я видела, как семьи рушатся точь. Он: но мы другие. Анна задумалась о своем выборе. В кульминации Марина пришла в отчаяние: я темптит самоубийство. Помоги, точь. Анна отвезла ее в больницу. Поддержала.
«Почему ты помогаешь после всего?» — спросила Марина. «Анна, потому что люди заслуживают второго шанса. Но не третьего тоже». Марина изменилась, нашла работу. Начала терапию. Дети вернулись частично к ней. Анна почувствовала кложу. Но вопрос остался, была ли ее первоначальная помощь ошибкой? Жизнь Анны стабилизировалась. С Алексеем они поженились. Ждали ребенка. Она основала фонд помощи матерям-одиночкам. Используя опыт. Марина стала подругой. «Ты спасла меня». «Виктор, спасибо за все». Но в тихие вечера Анна размышляла. Ее путь был полон потерь, работа, друзья, вера в людей. Но и приобретений сила, любовь, понимание. Она смотрела на спящего мужа и думала, а если бы не открыла дверь той ночью, дети пострадали бы. Или ее жизнь осталась бы спокойной. Кто прав? Те, кто помогает, рискуя собой. Или те, кто ставит границы. Этот вопрос мучит многих, и ответ непрост. А вы бы открыли дверь в 3 часа ночи?